Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Президент Туркменистана выразил соболезнования в связи с крушением самолета в Республике Корея. Президент Туркменистана принял участие в новогодних торжествах у главной елки в торгово-промышленной палате. И другие новости. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов посетил новогоднее представление у главной елки страны, расположенной в культурно-развлекательном центре «Алем». На площади перед центром развернулось красочное торжество с участием юных туркменистанцев. Вокруг главной елки высотой 44 метра раскинулось сказочное царство. На праздник были приглашены дети из разных уголков Туркменистана, среди которых отличники учебы, победители олимпиад, спортивных состязаний и творческих конкурсов. Под торжественную мелодию президент вместе с ребятами направился к елке. Главные герои праздника Аяз Баба и Гарпамык, а также персонажи символов года поздравили Сердара Бердымухамедова от имени подрастающего поколения. Президент Туркменистана посетил новогоднее шоу в здании торгово-промышленной палаты, где праздничный марафон продолжился выступлениями детских коллективов, артистов эстрады, театров и цирка. В большом зале, украшенном яркими декорациями и новогодней атрибутикой, собрались Аяз Баба, Гарпамык, символ 2025 года змея, а также юные ашхабадцы и гости столицы в карнавальных костюмах. Президент Сердар Бердымухамедов вместе с членами правительства и дипломатии, которые также привели своих детей, с удовольствием наблюдал за выступлениями. Во время рабочей поездки в город Аркадак председатель Халк Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов ознакомился с ходом строительства и провел совещание с председателем Государственного комитета по строительству умного города Оразовым и Хакимом города Мамедовой. На совещании обсуждались темпы строительства, международное сотрудничество и качество продукции медицинского кластера нового города. Гурбангулы Бердымухамедов подчеркнул важность обеспечения счастливой жизни населения нового города Аркадак и создания условий, соответствующих современным требованиям. Национальный лидер туркменского народа, председатель Халк Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов поздравил туркменистанцев с наступающим новым 2025 годом. Отметив, что подходит к концу еще один год нашей истории, Гурбангулы Бердымухамедов подчеркнул, что 2024 год, проходящий под девизом «Кладезь разума Махтум Кулиф Раги», стал ярким символом почитания туркменским народом поэта и мыслителя. Пользуясь возможностью, Гурбангулы Бердымухамедов искренне поздравил всех с наступающим Новым годом и пожелал дальнейших трудовых успехов в выполнении поставленных задач. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов направил глубокие соболезнования временно исполняющему обязанности президента Республики Корея Чхве Санмоку в связи с крушением пассажирского самолета авиакомпании Jeju Air, приведшим к многочисленным человеческим жертвам и увечьям. Национальный лидер туркменского народа, председатель Халк Маслихаты Туркменистана Гурбангулы Бердымухамедов в ходе телефонного разговора с председателем Совета Федерации РФ Валентиной Матвиенко предложил провести в Авазе в мае 2025 года второй диалог женщин Центральной Азии и России. В ходе разговора собеседники обменялись теплыми поздравлениями и наилучшими пожеланиями в связи с приближающимся Новым годом, подтвердили обоюдную приверженность укреплению и расширению отношений стратегического партнерства между Туркменистаном и Российской Федерацией. Президент Германии Франк-Вальтер Штайнмайер принял решение о распуске Бундестага и назначении досрочных парламентских выборов, которые состоятся 23 февраля 2025 года. В возрасте 100 лет скончался бывший президент Соединенных Штатов Джимми Картер. Он мирно ушел из жизни 29 декабря в своем доме в городе Плейнс, штат Джорджия, о чем заявил его сын. Картер, возглавлявший страну с 1977 по 1981 год, в марте 2019 года был признан самым долгоживущим президентом в истории США. В 2002 году его заслуги были отмечены Нобелевской премией мира за вклад в развитие демократии, защиту прав человека и миротворческую деятельность. Полузащитник футбольного клуба «Ахал» Эльман Тагаев признан лучшим игроком чемпионата Туркменистана по итогам сезона 2024. Специальная церемония награждения проходила в Ашхабаде. В сезоне 2024 35-летний Тагаев забил 15 голов. Ахал набрал 67 очков и завоевал серебряные медали в высшей лиге. Нападающий Аркадага Дидар Дурдыев получил награду как лучший бомбардир чемпионата Туркменистана. На счету Дурдыева 31 мяч. Лучшим тренером стал возглавляющий Аркадак Владимир Байрамов. Под его руководством команда во второй раз подряд выиграла чемпионат и Кубок Туркменистана, а также впервые завоевала Суперкубок страны. Юные туркменские спортсмены завоевали 5 медалей на чемпионате Центральной Азии по фехтованию среди детей до 12 и 14 лет в Ташкенте.
В их активе 2 золотые, 1 серебряная и 2 бронзовые награды в соревнованиях на шпагах. На сегодня это все. Со всеми новостями вы можете ознакомиться на сайте turkmenportal.com и на наших официальных страницах в социальных сетях, а также на Билет Видео. Всего вам доброго и помните, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.